У Донецьку спромувалася критична гуманітарна ситуація. Системи водопостачання працюють лише фрагментарно. Більшість районів залишаються без світла по кілька дії по поспіль. Каналізаційна інфраструктура зруйнована. Насоси не працюють, не функціонують через перебої з електрикою. Питна вода. Роздається з автоцистерни, які прибувають нерегулярно. Міська лікарні пара вантажені. Брак медикаментів призводить до спалахів інфекційних хвороб у приватному секторі та багатоповерхівках фіксуються випадки дезінтері. Гепотитуата. Кишкових отруєнь на терій цього зростає соціальна напруга. Місцеві мешканці відкрито відмовляються обслуговувати військових арафта під контрольним хієм бойовиків у магазинах і на ринках відмовляються продавати продукти за російські рублі. Переходять на бартер або розрахунки в гривнях. У деяких районах були зафіксовані конфлікти. Що коли російські війська намагалися безкоштовно забрати товари, отримати жорстку вісіч від продавців, усе більше людей відкрито озвучують вимоги Україну. Повернись і Росія забирайся у житлових кварталах з'являються графіті із символікою України та написами, які закликають до відновлення української влади. Партизанські групи поширюють листівки з інформацією про злочини окупаційної адміністрації та про те, що після 2014 року Донецьк перетворився на ресурсний плацдарм для РФ, де місцеве населення стало живим щитом для російських інтересів. Цей наратив швидко поширюється серед населення, навіть серед тих, хто раніше підтримував так звану республіку. Ось і що говорить про ситуацію в Донецьку блогер Полонська, також що відбувається. На оккупованной территории загалом. Слава Украине! Привет всем от Полонского, друзья мои! Вот о чем подумалось. Смотрите, на сегодняшний день, в так называемых ЛДНР, которые больше, больше известны как Луганда и Донбабве нет света частично. Воды нет, канализации нет. Мобильная связь абсолютное дерьмо. Чаще нет, чем есть. Ну, короче говоря, жизнь возвращается, знаете я не хочу сказать, что это в 15 век, но, наверное, где-то в начало 20 века. И живут там на сегодняшний день, ну, сами видите как. То есть это, это вообще не жизнь с точки зрения Киева, там, Харькова, даже вот Харьков, скажем так, зона войны, это же как то крути, прошествия бомбят город, но Харьков имеет воду, канализацию, мобильную связь, мобильный интернет, абсолютно все Харьков имеет, да? И посмотрите на Донбабве, посмотрите на Луганду, которые дождались русского мира. И русский мир принес им все, что с русским миром полагается. Так вот о чем я говорю. Дело в том, что вы думаете, что это все случайно, включая то, что они там собираются сейчас выселять выселять ватников из Дон... не только ватников, всех кто там остался. Потому что понятное дело, что в том же Донецке живут не только конченая вата, но и живут просто люди, у которых не было никакой возможности никуда уехать, просто нет денег снимать квартиры и так далее, и так далее. Это все абсолютно очевидно. Так вот сейчас уже идут очень упорные разговоры о том, что их собираются просто-напросто оттуда взять и выселить, и отправить куда-то там в Сибирь. Или на Рианвар, или еще, ну, какие-то вы меня поняли, да, куда-то, куда, куда не гонял. Да, так вот, это же это правда, это опробуется технология, чтобы вы понимали. Это все делается не просто так. Это делается не ради Донбабы и не ради Луганды, которые Путиным давным давным-давно списаны в, в сырье и которым ничего абсолютно хорошего ожидать уже не приходится, кроме полного, полной разрухи, нищеты и голода. Дело в том, что вот на примере Донбаба, Луганды и так далее, обкатывается вещи, которые произойдут на коренной территории России, то есть в остальных местах. Посмотрите, уже сейчас целые российские регионы, скажем так, без особой на то причины, стоят сутками без мобильного, например, интернета. Ну, если брать, они сейчас говорят, ну так летят же дроны. Дроны-то, может, и летят, но по нам дронов летит, например, больше. У нас все работает. Нам, ну, я не знаю, может, где-то отключают, но вот... Ну, блин, ну вот в Херсоне работает интернет, ну, ну, по большей части, по крайней мере, а Херсон, более фронтовой город, там, 500 метров до бандитов путинских, да, через Днепр, ну, километр, да, через Плавни, может, чуть больше, то есть уж более фронтового города невозможно себе придумать, все работает, за Киев я молчу, в Харькове все работает, во Львове все работает и так далее, и так далее, везде все работает, а вот... Э в Донецке нет. Почему? Потому что обкатывается технология, которая будет потом применена по всему путинскому рейху. То есть их приучают, они смотрят. Ага. Вот если их оставить без интернета, угу, будет вот так и вот так. Будут возмущения. Ну, может и будут, но может и не будут. А если их оставить одновременно и без воды, и без интернета, что будет? Ага. Будет вот так, вот так и вот так. Понятно. Значит. Переморщились, переморщились. Значит, сегодня переморщился Донец, завтра переморщится Санкт-Петербург без всяких проблем. Вот и все, ребятки. Если кто, я сейчас к россиянам, я знаю, что вас очень много меня смотрит. Когда-то вы были в большинстве на этом канале, но сейчас уже вы не в большинстве, но тем не менее очень много вас тут. Я вас просто как бы предупреждаю, что вот это ваше сидение дома, непротивление злу, вот это вы вне политики, в результате приводит сейчас к тому, что увидите, увидите. Все, что сегодня происходит с регионом Донбасс, отсутствие воды, элементарных жизненных условий, отсутствие прав, возможность, что вас арестуют к чертовой матери и бросят на подвал и т.д. и т.п. Это просто-напросто откатывается. Откатывается сценарий для вас, для всех. Так что никакой прекрасной России будущего, конечно же, вас не ждет. Ни в каком варианте. Ну, разве что Легион, Свобода России, если они вот РДК и Легион, значит, победят, ну тогда эти сделают как-то по-другому. А если останутся патерасты, ну что вам можно? Я бы сказал, вам можно посочувствовать, но вы же прекрасно знаете, что сочувствовать тяжело тем, кто тем, кто допустил эту варварскую войну в отношении Украины. Вот. Ну, думающие люди оттуда из России уже сбежали, а всем остальным скажу так. Вас ждет всех до одного то, что сегодня происходит в Донецке, Макеевке, Янакиево, Луганске и других жутких местах, которые вы сделали жуткими. И все это сделал даже не Путин. Это все произойдет с вами из-за вас. Проблем с водой вообще нет. Все хорошо. Какие проблемы с водой? Их нет. Нет воды, нет проблем. Уважаемое правительство Донецкой Народной Республики, к вам обращаются жители домов 108-122 по улице Артема с наболевшим вопросом отсутствия воды. Мы куда только не обращались. Нам объясняют, что плохая подача, но у нас даже нигде не капнет ни одной капли. И в это же время в Донецк-Сити, которая непосредственно рядом с нами, Полностью функци... функционирует и мойка, и все развлекательные центры. И понимаете, мы понимаем, что даже задвижка у нас не открывается, даже шума в трубах никаких нет. По графику у нас получается воды через день была вода, а теперь, когда сделали через два на третий, все, у нас воды ни капли не капает. Много людей живет на девятых, на восьмых этажах, пожилых, с детьми. Но ну, это просто катастрофа. Я живу на девятом этаже, у меня месяц, нет воды. Э, ношу, э, надрываюсь, работаю, прихожу домой без ног, э, падаю. Мы все понимаем, в городе тяжело с водой, но по графику она обязана, прави, правительство нам обязано дать воду по графику. Или хотя бы поставить баки, чтобы мы могли набирать это спокойно. Я инвалид третьей группы. У меня перелом компрессионный позвоночника. Я таскаю воду. Ближний и свет. Два квартала надо пройти за водой. Это что за издевательство, как говорится. С 22 -го июля мы не видим воды. Я живу на девятом этаже. Никому помочь. Я живу в доме по Артема 108. Вот хочу сделать такое замечание. 23 июня по 25 по-моему, уже точно не помню, когда закрывали торгово-развлекательный центр Донецк-Сити, в наших домах по Артема 108-122 вода шла в полном объеме, и включая самые верхние этажи, что наводит на определенное размышление. По нашему мнению, основной причиной отсутствия воды в наших домах является как раз-таки Донецк-Сити, так как мы находимся на одной ветке вместе с ними. В Сити работает фитнес-центр, который регулярно использует воду, мойка, которая тоже также говорилось о том, что будет закрываться в период отсутствия воды во всем регионе. В тот же момент у нас открывается в Донецк-Сити мойка, которая работает полным ходом. Весь центр торговый запитан полностью водой, которая срывает краны. В это же время наши дома, которые находятся рядом по улице Артема, находятся совершенно без воды. Также мы предполагаем о том, что главной причиной этого является закрытие заглушек и то, что Донецк-Сити живет за счет наших домов. Артема 116А, четвертый подъезд, второй этаж, воды нет. С 7 числа ее тоже не было. И сейчас вот 5 часов воды нет. Ну и набрать мы не можем. Просим решить нашу проблему и дать воду в наши дома согласно графику. Так, это у нас сегодня очередь за водой. Внутрішня атмосфера в окупаційній адміністрації різко погіршилася. Денис Пушилін, керівник так званої ДНР. За даними місцевих джерел, почав готувати план евакуації, зафіксовано перекази його особистих активів у РФ, а Також перевезені частини родини на територію Ростовської області. Охорона адміністративних будівель посилена, але лояльність частини силових підрозділів під питанням серед них є і ті, хто готовий перейти на український бік у разі початку активної операції ЗСУ. Паралельно зростає активність проросійських хаждунів, які рука. Ами чекали інтеграції до АРФ, але тепер усвідомили, що економічних і соціальних обіцянок виконано не буде. Їхні розмови у публічному просторі наповнені розчаруванням від вимог утримати пенсії та медичну допомогу до прямих закликів, змінити ситуацію. Частина з них відкрито визнає, що російська влада просто використовує територію як буферну зону без інтересу до розвитку регіону. Інформаційний простір окупованого міста стає менш контрольованим. Пропагандистські канали втратили монополію на новини через нестабільний зв'язок із бої в трансляції. Телесигнал у цей вакуум часто швидко заходять українські інформаційні ресурси, що працюють через інтернет і мобільні додатки. Люди отримують оперативну інформацію про успіхи ЗСУ, про мови життя на підконтрольній Україні території, а також про перспективи після деокупації. У російському військовому командуванні зростає занепокоєння через втрату контролю над громадськими настроями почастіше ли випадки саботажу, поломки техніки, злив, пального, відмова цивільних працювати на ремонтних об'єктах. У кількох випадках окупаційна влада намагалася застосувати Увати покази арешти, але це не посилило лише невдоволення. Гуманітарна катастрофа в місті стала каталізатором внутрішніх протестів. Невеликі стихійні зібрання людей почали переростати в масові конфлікти з поліцією, так званої ДНР. Поштовхом стало відключення води у кількох районах під час спеки. Коли кількість хворих та кишкові інфекції різко зросла, відо сутичок в окупаційними силовими почали масово поширюватися через анонімні канали. Російські військові та чиновники, що залишаються у місті, посилюють охорону власних резиденцій. І бас паралельно відбувається вивезення архівів, документації та техніки в глибоку території. Все це свідчить про підготовку до можливого залишення Донецька або його частини. Ось короткий висновок. Ситуація в Донецьку є прикладом внутрішнього соціального суву на окупованих територіях. Сукупність гуманітарної кризи, економічної деградації та інформаційного прориву з боку України створює передумови для масового переходу населення на проукраїнські позиції. Для окупованої влади головна проблема полягає не лише у втраті військового контролю, Оля, але й у політичному банкрутстві навіть ті, хто підтримував РФ у 2014 році, нині розуміють, що вони були використані як інструмент. А це відкриває можливості для України вести не лише військові, але й соціально-політичні операції з підготовки до деокупації, одночасно підриваючи мотивацію супротивника та його внутрішню легітимність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам до. зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, подписывайтесь на канал. Переможемо разом!